Я сейчас знаю, ну, очень плохо все видно. Но сейчас я покажу большой костерчик. Смотрите, как. Прикольно, да? А если приблизить? Вот как он выглядит. Смотрите, как все темно, темно. Как все темно, темно. Знаете, ребят, кому бы было страшно идти вот такие вот заросли белых. Камера не видит, но я вижу из яблони, и там дальше заросли. Я сейчас пойду туда. Меня тоже плохо видно. А сейчас видно? Ну, короче, кому было бы страшно, поставьте лайк. Ну, я иду. Смотрите. Меня съели. Я шучу. Тут все, ничего страшненького. Тут все безопасно. Костерчик. И много чего другого. Смотрите, видите? Сейчас. Вон красненькая пятышко. Это вышка. Кто? Да. Кто идет? Кто? Вон он. Папа Юра там. Ой. А как сюда? Глядите, какие искры. Глядите, какой. Смотрите, какие искры. Какой огонь. Офигеть. Кому понравился этот костерчик, поставьте лайк и подпишитесь на канал. Ой, комары закусались. Блин, вам плохо видно, но вот видите вот эти вот плохие вот эти вот штучки. Это дым такой. Мама, как. Да, очень темно. А вот возле костерчика совсем не страшно. Сейчас я его в дальнем виде сниму. Ну, это вся даль. Вот. Это просто приблизил. Вот вся даль. Ой, капец. Пил, мам, пил, мам, пил, мам, Малком пил, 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 за кадром. Офигеть. Давай больше. А вот эти доски вот эти вот не надо вот палить? Нет? Ай, ладно, и так большой крупный костер. Съемки. Ой, ну как? Офигеть. Ну что ж, всем пока, ставьте лайки и подписывайтесь на канал.